Всем what's my homie, с вами снова я, Антихубейс 5. И сегодня у нас новый ивент в самой лучшей игре в мире, это Shadow Fight 2. И это мой собрат Волчий Ветер. Итак, братишка, давай, поехали. Оп-оп-оп, опа, начинаем рамсить. Оп-оп-оп. Так, он что-то бочку на нас катит. На тебе. По башке неплохо получил. Но ничего страшного. Так. Ох, ты куда улетел? Ты иди сюда. Эх ты собака. Ну-ка давай. Давай. Ах ты собака. Ну-ка давай. Ну да. О! Ишь, меня подкинул своим ветром. Ну ладно. Так, кстати, пацаны, вот смотрите, сколько я накопил в последнее время сфер средних. Конечно, это мне далось нелегко. Я с этим справился. И теперь мы его сейчас закидаем по-царски. Так, оп, оп. Также хочу вас попросить, чтобы вы посмотрели мой прошлый видеоролик про ветерана в Америке. Это миссия в GTA-шке. Советую, очень интересно. И да, если тут наберется 10, ну хотя бы, да, давайте 10 лайков, то я выпущу, наверное, обязательно выпущу все равно видосик с кланом, когда мы идем на эту пост. Да я обязательно, да, выпущу. Даже, ну понимаете, если вы поставите лайк, то ролик выйдет быстрее. Вот так вот. Поэтому все в ваших... Ах ты скотина. Ах ты скотина. Вот ты скотина. В ваших руках. Так. А мы пока его хорошенько так дубасим. Минута осталось 500 хп. Да, и 2 чела уже выключились. Да. Бывает. Ну, кстати, как вы видите, у меня еще 220 кристаллов, поэтому я куплю боевой пропуск и соберу сет ветров этот. От ветра. Ну чё, братишка, будем с тобой кончать. И заканчивать с тобой. Все, братишка, тебе капзда. Давай. Опа, погнали, let's go, ёпта. Let's go. Ставьте лайк, если вам нравится Shadow Fight 2. Ну, блин, это помните по факту. На тебе, просто. Все, 19 секунд осталось. Нормально. Все, отличненько. Отличненько, добивочка сейчас. Пойдет. Так. 102 у меня. Это, мне кажется, вообще первый случай, когда маленьких сфер меньше, чем больших. Средних, точнее. И... Опа. Ну, давай. А я хочу сказать всем спасибо за просмотр. Всем удачи. И... Так, давай. Ну, давай, я попрощался уже с зрителем. Алло, блин. Дядя. Вот так вот. Так, что мне дадут? Так. Ну, неплохо, ёпта. Всем удачи. И всем пока. Да.